Всем добра. Про что сегодня, господа? Сегодня тяга стабилизатора Шкода Фабия. Да и вообще, наверное, тут не важно для какой машины. 7 июля 22 года, то есть, грубо говоря, год назад, я купил две тяги стабилизатора Кортега. Хрен его знает почему. Наверное, то, что сальники, подумал, хорошие. У Кортега, значит, может быть и тяги. Сейчас, будем считать, 30 июня. То есть ровно год прошел, как я ее поменял. Жена ездит на машине. Сколько она за год наезжает? Пусть 6 тысяч. Это максимум. Пусть 7. Не больше. И вчера приходит, говорит, что-то у меня стучит, говорит, справа. Я вышел и начал качать машину. Боковая раскачка, короче. И что-то в районе правой стойки громыхает. Руку кладешь прям на опорный подшипник, на опорную на опорную чашку амортизатора. И прям отдает. Я думаю, да ну нафиг. Неужели опорные стойки? Сегодня заехал на яму, знакомого попросил покачать, а сам просто положил вот сюда вот руку. И там прям такой отчетливый стук. Сейчас не будет стука. Но вот смотрите, вот это верх был. Вот это верх. Я почти его не могу сдвинуть, очень прилично. А вот это низ. Он болтался и постукивал так вообще конкретно на машине. Причем сальник не порван, пружинка есть, но вот если вот так вот отодвинуть, то видно там. В общем, не знаю, в чем причина, но низ сальника, говорю, стойки стабилизатора Кортега, нижняя часть начала болтаться. А вот это вот у меня стойка ТРВ. Я когда поставил Кортега, снял ТРВ и положил их, так сказать, кинул в сарайку. И вот из старых стоек ТРВ вот это вот болтается, соответственно, осталось. Выбрал из двух самую хорошую. Сейчас поставил вот ТРВ, а вот эту Кортега снял. Вот эта стойка ТРВ, я не знаю, как бы это вообще не оригинал с машиной. Хрен знает, какой там пробег. Хотя нет, наверное, менял кто-то когда-то. Она бы еще походила. Сколько она пробежала, даже боюсь представить. А вот, к сожалению, тяга стабилизатора Кортега. Вверх вообще хороший, а низ болтался и стучал. Причем стучал таким не лязгом таким, не металл об металл, а именно вот правильно, то есть шар металлический бился о пластиковую, так сказать, втулку. Такой звук приглушенный, но такой отчетливый. Причем отдает и в пружину, и в кулак, и, так сказать, в опорный подшипник амортизатора. Я, конечно, офигел. То есть год пробег 1007. Я, ладно, понимаю, если бы они болтались, но вот прям вот брякать, как будто она проехала хрен знает сколько. Вот такие вот дела. Сейчас заказал себе 2 новых ТРВ. А пока поставил выбрал из двух, они прям такие живые. А это положу на запас. Что-нибудь, может, когда-нибудь пригодится. Так что вот так вот. Кортега, конечно. Че я его купил, уже не помню. 1200 рублей, кстати, отдавал за Кортега в июле 2020 года. А сейчас ТРВ купил тоже за 1200. Так что вот так. Всем добра.